Здравствуйте, я Куприянова Даяна, еще... Хай, с вами Даяна. А теперь песня Егора Крида «Будильник». Мой будильник сходит. Да почему я? Мой будильник сходит с ума, когда я сплю. Ведь она не понимает, что я не люблю просыпаться рано утром. Для меня бывает трудно. Эти первые минуты просто беда. Так не хочется вставать, дай мне 5 минут. Тебя я крепко обниму, дела подождут. Нас с тобой не будет мучить. Мой мобильный на беззвучном недоступен пока. Ты недоступен пока. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. В памяти моей эта ночь останется. Очень жаль, что это был сон. Ты буди, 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 на работу живи, и тебе пора идти. Ты буди, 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 на учебу диви, где види, и тебе пора идти. Мой будильник, мой будильник. Ну, конец.